то, что на сегодняшний день в городе Нижний существует ряд национальных общин, это исторически сложилось, и данным общинам мы, конечно, должны всего сказать слово благодарности, что Нежин стал тем, который есть на сегодняшний день. В истоков формирования стояли и сирийцы, и евреи, и поляки, и греки. И то, что строилось в городе, строилось представителями разных национальностей, до тот момент купцами, торговцами, кто чей путь лежал на, через город Нижний На сегодня, наверное, не все города Черниговского, в частности, могут отмечать такое количество национальностей, которые проживают в городе Нижний ну, Олег Григорьевич анализировал, скажем там, работу национальных меньшинств, которые есть у нас в городе. Что хотелось бы сегодня послушать? Я понимаю, что в рамках ваших взаимоотношений внутри общины, взаимоотношений с городом Межунов возникают какие-либо вопросы. Поэтому, если на сегодняшний день есть какие-то вопросы, которые мы можем решить, на сегодня, оказать помощь. Значит, давайте коротко сформулируем. Я думаю, что это в основном будет касаться, наверное, более коммунальных служб. И я готов ну, послушать и по возможности через коммунальные службы, через принятие, может, каких-то предстоящего Бюджета на 2014 год мы можем что-то сможем предусмотреть. Я не говорю все, потому что, ну, понимаете, бюджет на сегодняшний день э, оставляет желать лучшего, но в рамках реализации, может быть, программы на сегодняшний день у нас активно э, продвигается программа создания историко-архитектурного заповедника.